Пускай нам говорит изменчивая мода, что тема старая страдания народа, и что поэзия забыть ее должна. Не верьте, юноши, не стареет она. О, если бы ее могли состарить годы, процвел бы Божий мир, увы, пока народы влачатся в нищете, покорствуя бичам, как тощие стада по скошенным лугам. Описывать их рок, служить им будет муза, и в мире нет святей прекраснее союза. Толпе напоминать, что бедствует народ, в то время как она ликует и поет, к народу возбуждать внимание сильных мира, чему достойнее служить могла бы лира. Я лиру посвятил народу своему, быть может, я умру неведомый ему, но я ему служил, и сердцем я спокоен. Пускай наносит вред врагу не каждый воин, но каждый в бой иди, а бой решит судьба. Я видел красный день, в России нет раба, и слезы сладкие я пролил в возбуждении. Довольно ликовать в наивном восхищении, шепнула муза мне, пора идти вперед. Народ освобожден, но счастлив ли народ? Но... А мы как раз проезжаем мимо Белого дома. Нас с вами посадят.